Доброго всем времени суток. Огонь на рыбалке вещь нужная и незаменимая. Многие сейчас современные рыболовы такой вещью нужной, как огонь, пренебрегают. Но поверьте, любая рыбалка, на любой рыбалке может быть такое, что огонь вам понадобится. И сегодня я хочу вам сделать несколько полезных советов, которые помогут вам разрядить костер и поддерживать его в долгие, холодные или не холодные дни и ночи, проведенные вами на рыбалке. Отправляясь на рыбалку или в лес за ягодами, за грибами или просто туристический какой-то поход там на природу отдохнуть, вы всегда должны иметь с собой спички, даже если вы не собираетесь разводить костер. Когда я иду в лес, у меня у всех в карманах, в принципе, которые у меня не забиты ничем, я имею коробок спичек, практически не у всех, ну 3-4 коробка спичек я с собой всегда имею. В данный раз я в лес, я пошел просто снять данное видео, не рыбачить, не охотиться, так что коробка у меня с собой 2. Каждый коробок должен быть завернут в целлофановый пакет и завязан прочно. Может быть всякое. Может вы где-то на рыбалке оступитесь, упадете в воду, промокнете. Костер вроде бы не хотели разводить на рыбалке, но придется. Спички в пакете всегда сухие. Это был совет первый. Совет номер 2. Допустим, у вас с собой не было спичек, но есть зажигалка, в которой в один прекрасный момент кончается газ. Не спешите ее выкидывать, она вам еще может отслужить службу и не один раз. С помощью зажигалки без газа вы с легкостью можете развести огонь. Нужно при себе иметь только, допустим, либо салфетку, обычную пищевую, которую стоят там в столовых, либо небольшой кусок туалетной бумаги. При помощи зажигалки без газа, куска туалетной бумаги либо салфетки, вы сможете с легкостью развести огонь. Как это сделать, я покажу вам в условиях домашних. Берем обычную салфетку, разворачиваем ее, берем нерабочую зажигалку. Убираем защиту. Зажигалки. Теперь в центр салфетки начинаем натирать кремень. Таким образом, чтобы сам кремень не воспламенялся. Натерли в середину салфетки кремния. Складываем салфетку обратно, как она была первоначально. Теперь кремень начинаем натирать на уголок салфетки. Теперь стоит лишь поднести зажигалку к салфетке и делать воспламенение, как мы делаем обычно, зажигая зажигалку. Все, огонь добыт. Если вы попали в такую ситуацию, что у вас нету ни зажигалки, ни спичек, есть еще несколько способов развести огонь без элементарных предметов разведения костра, спичек или зажигалки. Допустим, расскажу еще об одном таком простом способе разведения костра. Называется он переносная зажигалка. Для этого вам понадобится обычная батарейка. Я с собой все время ношу фотоаппарат. Работает он на обычных пальчиковых батарейках. У меня всегда с собой фотоаппарат и набор единственных батареек. Для разведения огня понадобится всего лишь одна батарейка. Вот. У меня с собой комплект из 8 батареек. Ну, наверняка вы пользуетесь фонариками. Там тоже есть батарейки. Ну, часто сейчас 21 век, многие девайсы, которые берете с собой на рыбалку, имеют с собой батарейку. И при помощи батарейки и кусочка фольги, даже можно из-под сигарет, вы сможете развести костер. Как это сделать, мы опять вернемся домой и покажем там. Берем обычную пачку батарейку и кусок фольги. Маленькой матки понадобится. Можно на рыбалке, если находится, взять
просто сухой травы, ложим, ну, фольгу делаем таким образом, что в середине ее была ширина не толще 1–1,5 мм. Ложим в это место вату и замыкаем батарейкой с двух сторон. Фольга в этом месте тонко начинает перегорать. И наша вата и бумажка воспламеняются. Но со всеми тонкостями, как добыть огонь, мы разобрались. Добыть огонь в 21 веке оказалось не так и сложно, как думается, как думали наши предки лет миллионы назад. Так, теперь все нам готово, нам надо развести костер. Даже после дождя в сыром лесу можно найти сухие дрова. Это дрова не те, которые валяются на земле, а вот что-то подобное. Это не что иное под названием сухостой. То, что стоит, а не лежит, оно всегда сухое. Даже если поверхность не сырая, внутри эта деревяшка сухая. И она с легкостью разгорится при разведении костра. Так что нам ты пригодишься сегодня. Теперь нам надо развести костер. Перед этим нам надо подготовиться полностью. Приготовить место, где мы будем разводить костер, и дрова. Дрова идут следующим образом. Начинается все с маленькой бумажки, либо бересты. Мы находим бересту, ковырять кору березы любой сможет с помощью ножика или что-то либо такого топорика. Дальше идут у нас сухой лапник от елки, он быстро воспламеняется. Потом идут дрова потолще, тот же лапник, только потолще уже может быть, и уже нормальные, качественные, толстые дрова. Теперь начинаем разводить костер. Сначала подожгли бумажку, ложим маленькие веточки сухие. Они очень быстро разгораются, очень быстро дают угольки, и можно давать уже палочки потолще. Названия костров бывает очень много, но я, так сказать, этим никогда голову не забивал, какой мне костерок сделать. Главное, чтобы было тепло. Наш костер готов. В принципе, он мне сегодня не нужен, но раз уж развел, посидим, погреемся. И пока он горит, расскажу еще вам несколько полезных советов. Если вы рыбачите с ночевкой, дров вам нужно запастись запасом. Любое количество дров, какое, казалось бы, вам хватит на ночь, обычно бывает так, что не хватает. Поверьте моему опыту, так что если вы собрались на рыбалку с ночевкой, с костром, рыбалка, допустим, весной или осенью, холодно, запаситесь дровами так, чтобы было очень много. Пускай они лучше останутся, но зато вы не замерзнете. Дров много не бывает. Делаем такую пословицу даже. Для рыбалки с ночевкой и разведения костра на долгий срок возможно применение и сырых дров. Даже не то, что возможно, а нужно. Допустим, то, что валяется на земле, оно намного вот это вот лежит, оно намного сырее, чем вот то, что стоит.
вот эта палка горит намного быстрее, чем язык, который на земле. Если вы собрались ночевать, даже поспать у костра, то выбирайте и те, и другие дрова в перемешку. Если вы будете топить одними сырыми дровами, они быстро, у вас костер потухнет, вы замерзнете. Если топить одними сухими дровами, костер быстро прогорит, и вы опять замерзнете. А чтобы костер долго вам горел, и, так сказать, не привлекал ваше внимание, вы могли спокойно кимарить у костра в тепле, применяйте и те дрова, и те, и другие дрова в перемешку. Наша передача подходит к концу, назовем ее так. Как и бывает, подходит к концу ваша рыбалка или моя. В конце рыбалки, естественно, костер надо потушить. Пожары лесные — это ни к чему совсем. Я на таких мероприятиях бывал, тушил неоднократно. Поверьте, зрелище не зрить такое не очень хочется. И вообще, соблюдайте технику безопасности с разведением костра. Не разводите костры, когда запрет в жару летнюю. Ну просто будьте бдительны, будьте разумны, губить природу ни в коем случае не надо. В конце рыбалки тушите костер. Зимой, когда есть снег, это сделать 5 секунд. Закидали снегом. Подождали минут 15-20. Если углей нет, не разгорятся, можно идти домой. Прошло некоторое время, мы убедились, что наш костер полностью потушен. Теперь нам можно чистой совестью отправиться домой. И наше видео, естественно, подходит к концу. Если вам понравилось, ставим палец вверх. Надеюсь, много кому поможет. И советы начинающих рыбаков, туристов, охотников, путешественников когда-то либо пригодятся. Подписывайтесь на мой канал. С вами был Юрий Ерин. Всем пока, до скорых встреч.